Свой фильм прислал нам мастер. Звать его Иван Мызников. Вы много фильмов видели этого мастера. Он живет в Тюмени. И смотрите, с какими подсобниками он дружит. С медведями и грибами. А это, смотрите, суть фильма. То есть вот такой вот интересный заказ делает. Это оформление трубы. Ну, или, не знаю, каминная труба или общая труба. Ну, вот очень интересный подход. Еще никто такого не делал. Это труба в виде маяка. Ну, вот посмотрите, то есть готовое здание. С одной стороны это хорошо, а с другой стороны много сложностей. Ну, как бы заказ есть, это важно. И вот, видите, по таким поддонам поднимается мастер на крышу и делает свою работу. Но сначала надо было эту трубу обварить каркасом. И вот он показывает как. То есть заложены он специально такие закладные, выварены каркасы. И через эти закладные он показывает петлями, он прикручена арматура. И вот такая вот крыша, чтобы не затекала. И посмотрите, какая сетка. Вот она даже оцинкованная. И сам вот внешний вид этого поселка или там городка, который находится в тайга. Вы потом в конце увидите очень интересные кадры именно этой природы и грибов. То есть вот мастер показывает вот такую нестандартную оригинальную работу и вот такие вот поддоны, по которым можно подавать раствор и сделать эту работу. Ну вот как бы работа относительно несложная, но вот все-таки это высота и нестандартный подход создает трудности. То есть не каждый мастер готов взяться за такую работу. Вот именно, ну, все, что касается дымоходов, крыши, это все требует лесов и определенных знаний. Ну вот смотрите, уже сетка подброшенная, заброшенная раствором, и уже видно задумка мастера. И смотрите, видно там, то есть этот хозяин или любит корабли, или не знаю, как это получилось, что, может, он моряк. Ну, мы можем думать, что хочешь, но вот видите результат. Смотрите, какой интересный маяк. И это уже будет такой как бы дом достопримечательность. Смотрите, вот мастер позирует, вы видите масштабы этой работы. И вот так как бы проходил процесс. А это вот, видите, после работы можно с медведем где-то поплясать, попеть песни. И вот также есть семья у, будем говорить, этого мастера. И они часто выходят на природу погулять. Вот смотрите, такие грибы, собаки, волки, медведи бродят в этом лесу.